Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Танец оранжевых фарбов разом со своими подопечными командир студэнцкага отряда «Рио» Марина Павлюкович развушивает другий день. Тут девчина отрымливает первый педагогичный опыт. Все очень нравится на самом-то деле, все прекрасно, дети хорошие. Да, есть свои минусы, то есть где-то непослушные, где-то еще что-то, но это все исправляемо, все стараются, слушают, играют. Говорит, главное в работе быть щирым с хлопчиками и девчонками, и они отказывают взаимностью. Я постоянно каждое лето езжу в лагерь, и это, мне кажется, самый лучший из всех, которые я ездила. Он очень большой, тут очень весело, хорошие воспитатели, хорошие друзья. Больше всего мне нравится здесь быть, играть. Мне очень нравится в лагере. Я сюда приехала в первый раз, играю с мячом, делаю поделки из бумаги. Настасья Старовойтова працует со старейшим отрядом. Второй год, и мне очень нравится. Для меня это большой на самом деле опыт. Общение с детьми мне очень нравится, так как я будущий социальный педагог. И могу сказать, что благодаря нашим детям мы очень многому сами учимся, учим их. Запатрабованность студентской допомоги означают и наймальники. Это постоянно какие-то свежие новые идеи. Это, можно сказать, в силу того, что возраст их порой не сильно отличается от возраста старших отрядов, это, скажем так, работа на одной волне с детьми. Поэтому, безусловно, эту деятельность надо продолжать. Гэтым летом свой первый педагогічны опыт у дзіцячых лагерах атрымаюць 1000 студэнтаў. Усяго ж у абласным штабе студатрадаў абяцаюць даць працу амаль 6000 чалавек. Да традыцыйных педагагічных, будаўнічых, сервисных и сельскохозяйственных атрадаў плануюць дадаць и новые профили. Есть новинки, которые мы в этом году тоже будем использовать. Это прежде всего IT-отряды. То есть Белтелеком сегодня тоже нуждается в ребятах, которые подключают абонементов, проводят какую-то, стекловолокно и так далее. То есть с этим всем связано. Вот IT-отряд планируется город Брест и город Пинск сегодня заключить договора с этим непосредственно предприятием, туда направить ребят. Ну и медицинский отряд сегодня у нас прорабатывается на базе Ганцевичского района. Но это ребята, младший персонал, которые в летний период могут работать в этом медицинском отряде, в том числе отточить свое мастерство. То есть новинки такие есть. Ну и производственные отряды. Частка молоди отправится в замежную командировку. На июль-август месяц мы прорабатываем сегодня по 3 профилям с Республикой Польша. И туда ребята, сегодня уже у нас 35 человек, есть подготовленных ребят, которые первыми выйдут, как только документы будут готовы. Это сервисные и строительные отряды. Не все згублено и для тех, кто пакуль не ў атрадзе, але вельмі жадае туды трапіць. Іх чакаюць гарачыя працоўныя лініі ў раённых і гарадскіх камітэтах БРСМ. Можна таксама запоўніць онлайн-заявку на сайце Союза моладзі. Евгения Мороз, Роман Филюсиш, телерадиокомпания «Брест».